только Андрей, скоро в костюме начнешь приезжать. А я забыл очки свои. Блять, собирались, этот забыл, а я очки забыл. Очки не так страшно. Там камера, блядь. А что тебе сапоги дали, блядь? И тут можно вообще в тапочках зайти. Ненадежные. В смысле, а что-то у девок там не срасталось? Ну да, у них часто то одна там заболеет, то вторая загуляет. А тут она мне. Во-во, знай, видишь, какой он тебя подвел-то как. Кто? Кто? Этот? Бородатый. Проститутка бородатая. Давай. Давай. А что здесь? Чай уже налил. Да, я пока подумал, он горячий. Вот так, блядь. Лучок. Здесь еще и твердо. Охота началась.
Всем добрый вечер. Продолжение охотничьего дня. Поохотились неплохо. Утка, в принципе, летала. Хорошо заходила на чучела. Что могу сказать? Количество чучел, оно определяет просто, летит утка или нет. Сегодня вечером мы стояли с моим знакомым, тоже с Дмитрием. У него было около 20-25 чучел, у меня было 55 чучел. И 80% утки, оно заходило на меня, потому что стаю больше видно. Плюс еще работал махокрыл. И утка идет на количество чучел. Поэтому для себя решил, что чучела, а именно их количество, очень сильно решает проблему охоты. Хотя утка уже пугана, идет 3-я неделя охоты, но она стала идти на чучела, начинает сбиваться в стае. Поэтому надо не лениться, брать с собой чучела. Дорогие, дешевые, это уже меньше как бы влияет, конечно, но меньше, но количество оно решает. Друзья уехали домой по семейным обстоятельствам. Я решил еще на ночь остаться. Дождь идет непрекращающийся. Сейчас вот сварим какого-нибудь супа, правда с тушенки. Дичь уже пощипали, но готовить не будем. Так что готовим сегодня тушенку «Знаток». Ели ее на открытие. Очень хорошая тушенка, советую. Вот так вот. Ну а завтра с утра еще посижу, посмотрю, что даст судьба. Ладно, всем до завтра. Всем пока.
Все, закончилась охота. Все, что были. Ну и время уже 9 утра. Хотя утка еще летает, как ни странно. Табунки ходят, летают. Можно было еще сидеть. Ветер успокоился. Туманчик стоит, красота. Ну и вот что у нас получилось. 3 гоголя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 красноголовиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И 6 черков. 18 штук утром. И вот это серые. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. И 3 красноголовика. Вечером было 9. 9 и 18. 27 штук. Весьма неплохо. Все, что для этого понадобилось, это 55 чучал, махокрыл, лодка-скородок, ну и куча другой амуниции. Масхалат, вейдерсы, дождевик, палатка. Сейчас вся машина будет опять утрамбована. Все, всем ни пуха, ни пера. Еще увидимся. Сезон в самом разгаре. Ездите на болото, отдыхайте, охотьтесь. Всем пока.